Нашли самого квалифицированного сборщика, москвича, выписали из Москвы. Скажите пару слов по сборке мебели. Разбираемся в инструкции. Как быстро соберем 2 шкафа? Я думаю, часа за 2,5. Нифига себе, тут что-то быстро. Ну-ка посмотрим, что у нас здесь. Что за рабочий работает? Светик, скажи 2 слова. Переделываем после ваших работников, Да, это бывает. таджиков. Все самим приходится делать.